продолжение темы, сегодня мы рассмотрим э, перегонку брахи в спирт-сырец при помощи самогонного аппарата Люкстайл Премиум. Э, в предыдущем видео я показывал его обзор, а теперь мы смотрим, как он выглядит в сборе и э, как он работает. Э, обратим внимание первое, смотрите, э, очень такой компактный, хороший вариант именно на, на нашу плиту. Занимает одну камфорку именно благодаря высоте куба. Куб имеет, смотрите, 30 литров ребра жесткости, очень качественно сделанный. И мы сразу перегоняем 28, допустим, литров браги. Мы можем перегонять на этом кубе. При первой перегонке работает только холодильник. Смотри, какое простое подключение. Мы подключаем воду вот сюда вниз, идет одна на холодильник и здесь она выходит. Этот кран у нас перекрыт. Это подача воды на дефлегматор. Уже при второй перегонке, при дробной перегонке, мы будем задействовать уже дефлегматор. Тогда мы будем регулировать подачу воды вот этим краником. Сюда будет подаваться вода, а сюда она будет выходить. Просто, надежно, без, короче, очень так продумана вот эта система. Смотрите, с какой скоростью идет сам процесс перегонки. Ну, очень быстро идет перегон браги. Благодаря вот такому простому холодильничку, вот смотрите, какая как идет вода с какой скоростью. Ну, это для тех, кто хочет там посчитать экономику и все нюансы по использованию воды и газа. Смотрите, термометры мы подключаем посредством вот таких шлангов. В комплект тоже входит. Один идет на наш термометр, второй на вывод из куба, также на вывод из колонны. Все отогнали брагу слили посредством вот, вот этого крана, короче хороший надежный аппаратик с, с перспективой обратите внимание внизу под видео будет ссылка на него можете посмотреть на цены на разную другую информацию полезную там на сайте есть еще и разные рецепты и ну, и много интересной информации в следующих видео я вам покажу уже третью, это уже будет у нас перегонка с включением индифлегматором, это уже будет вторая перегонка спирта сердца в, именно в наш хороший продукт. Уже будем отсекать головы, хвосты, регулировать температуру и, и так дальше. Потом мы будем смотреть на этом аппарате, как нам из этого продукта, который у нас получится после второй перегонки, сделать при помощи аромаколоны уже очень такой качественный продукт. Мы будем использовать разные наполнители, разные травы в аромаколоне и будем уже делать с этого продукта такой супер-пупер, можно сказать. Всем успехов, до скорой встречи.